в наше непростое время, вы знаете, нам в течение 90-е годы при получении независимости Украины удавалось сохранять гражданский мир и спокойствие. У нас не пролилась человеческая кровь. Это было мирно исключительно. И мне странно это видеть, что сегодня проливается кровь, призывают к насилию, к агрессивным радикальным действиям. Я категорически не поддерживаю действующую оппозицию категорически не поддерживают радикальные действия агрессивно настроенных молодчиков, которые, мягко говоря, хулиганским путем вначале, а теперь уже это перешло к попытке государственного переворота, пытаются навязать мнение только одной стороне. Мы видим, что Майдан не отображает интересы всего украинского многонационального народа и призывы к насилию, к агрессивным действиям, к захвату зданий. Я убежден, что в любой стране мира насилие по отношению сотрудника, сотрудника полиции к государственному служащему являются неприемлемыми и жестко пресекались. Я выступаю за то, что должна царить мир и порядок, должен быть обеспечен общественный порядок, гражданское спокойствие, должно быть равновесие в обществе. Первое. Я считаю, что необходимо людей убрать с улиц, разрядить ситуацию и сесть за стол переговоров, чтобы э, оппозиция, которая считает себя, что она полномочна решать какие-то вопросы, э, и, но не хочет их решать, мы должны обязательно разрядить эту ситуацию, чтобы э, все-таки все сели за стол переговоров, не, э, оставив свои политические амбиции э, и э, сохраняли мир, чтобы ни одна капля человеческой крови не пролилась. Пусть лучше молодежь занимается непосредственно своими делами, учится, работает, занимается спортом, ведет здоровый образ жизни и помогает создавать мощное, мощное наше государство и работает на благо нашего народа.